тихом уголке большого города, где осенние листья шуршали под ногами, Анна шла по парку. Ей было 28 лет, и жизнь казалась ей серой, как осеннее небо. Она работала официанткой в маленьком кафе, мечтала о чем-то большем, но каждый день повторялся, как старая пластинка. В руках у нее была сумка с продуктами, а в голове мысли о завтрашнем дне. Вдруг перед ней появился мужчина. Он был высоким, в дорогом пальто, с усталыми глазами. «Пожалуйста, прикинься моей женой на 7 дней», — умолял он, и его голос дрожал. Анна замерла, не веря своим ушам. Это был Алексей, миллионер, которого она видела в новостях, но никогда не думала встретить. Анна остановилась, сердце забилось чаще. «Что, вы шутите?» – прошептала она, оглядываясь по сторонам. Парк был почти пустым, только ветер шелестел в кронах деревьев. Алексей выглядел отчаянным, его волосы были растрепаны, а под глазами – тени от бессонных ночей. «Я серьезен. Мне нужна помощь. Я заплачу. Много. Пожалуйста, выслушайте меня». Его слова повисли в воздухе, как осенний туман. Анна не знала, что делать. Она была обычной девушкой из небольшого городка, переехавшей в Москву в поисках лучшей жизни. У нее не было семьи, только старенькая квартира и воспоминания о родителях, которых потеряла рано. А этот мужчина, он казался из другого мира, мира денег, лимузинов и бесконечных возможностей. Они сели на скамейку у пруда. Вода была спокойной, отражая серые облака. Алексей начал говорить медленно, его голос был тихим, как шелест листьев. «Меня зовут Алексей Иванов. Я владею компанией, которая строит дома по всей стране. У меня есть все, деньги, машины, дома. Но моя бабушка умирает». Анна почувствовала укол в сердце. Она знала, что такое потеря. Она в больнице, продолжал он, ей осталось недолго. И ее последняя мечта – увидеть меня женатым. Она вырастила меня после смерти родителей. Я не могу ее разочаровать. Анна молчала, глядя на воду. Причина оставила ее без словаря. Это не было игрой или обманом для бизнеса. Это было о любви, о семье, о том, что деньги не могут купить. «Почему я?» – спросила Анна наконец, «у вас наверняка есть подруги, модели». Алексей улыбнулся грустно. «Они все фальшивые. Им нужны мои деньги, а вы выглядите настоящей. Я увидел вас в кафе вчера, когда зашел за кофе. Вы улыбнулись клиенту, который был грубым, и это тронуло меня». Анна вспомнила тот момент. Да, вчера был тяжелый день, но она всегда старалась быть доброй. «7 дней», — сказал он, — «мы поедем в ее дом за городом. Вы будете моей женой на виду. Я заплачу $100 000. Пожалуйста». Анна подумала о своей жизни, о долгах, о мечте открыть свое кафе. Но больше всего ее тронула история. «Хорошо», — сказала она тихо, — «я согласна». На следующий день они поехали в загородный дом бабушки Алексея. Дорога велась через лес, где деревья стояли золотыми от осени. Машина была мягкой, как облако, и Анна чувствовала себя в сказке. Дом был большим, с деревянными стенами и камином. Бабушка, Мария Петровна, лежала в постели, ее лицо было бледным, но глаза светились теплом. «Алексей, милый, ты приехал». «И, это она», – прошептала она, увидев Анну. Алексей взял Анну за руку. «Да, бабушка, это Анна, моя жена». Анна улыбнулась, стараясь не показать волнения. Рука Алексея была теплой, и это странно успокаивало. Первые дни прошли спокойно. Они гуляли по саду, где яблони роняли плоды на землю. Анна помогала на кухне, варила чай с травами, как учила ее мама. Мария Петровна рассказывала истории из прошлого, о том, как растила Алексея, как он был шаловливым мальчиком. «Ты всегда был одиноким», — говорила она Алексею, — «я рада, что нашел кого-то настоящего». Анна чувствовала, как растет связь. По вечерам они сидели у камина, огонь потрескивал, отбрасывая тени на стены. Алексей делился своими секретами: «Я построил империю, но потерял друзей. Деньги делают людей подозрительными». Анна кивала, рассказывая о своей жизни. «Я выросла в маленьком городе. Родители погибли в аварии, когда мне было 15. С тех пор я одна». Их разговоры текли медленно, как река, строя мост между мирами.
Но напряжение росло. На третий день Анна заметила, как Алексей смотрит на нее по-другому. Не как на актрису, а как на женщину. Во время ужина, когда Мария Петровна уснула, он сказал: «Ты делаешь это так естественно». «Спасибо». Анна почувствовала тепло в груди. Она не ожидала, что эта роль затронет ее сердце. На четвертый день они пошли в лес собирать грибы. Дождь моросил, земля была мягкой под ногами. «Расскажи о своих мечтах», — спросил Алексей. Анна остановилась, глядя на мокрые листья. «Я хочу свое кафе, с уютными столиками, свежей выпечкой. Чтобы люди приходили не только есть, но и разговаривать». Алексей улыбнулся. «Я могу помочь, но это не из-за денег. Ты особенная». Напряжение усилилось на пятый день. Мария Петровна ослабела, и врач сказал, что времени мало. Анна сидела у ее постели, держа руку. «Ты хорошая девушка», – прошептала бабушка, – «береги его». Анна кивнула, слезы навернулись на глаза. Вечером Алексей заплакал в саду. «Я боюсь потерять ее, и боюсь, что после 7 дней ты уйдешь». Анна обняла его, чувствуя, как бьется его сердце. «Я не знаю, что будет», – сказала она тихо. Их поцелуй случился случайно, под дождем, и он был нежным, как первый снег. Шестой день принес поворот. Утром Мария Петровна позвала их. «Я знаю правду», — сказала она Уикли. «Я видела, как вы смотрите друг на друга. Это не притворство». Анна замерла, сердце остановилось. «Как?» — прошептал Алексей. Бабушка улыбнулась. «Я стара, но не слепа. Я хотела, чтобы ты нашел любовь, а не просто жену. И ты нашел». Причина, по которой Алексей умолял Анну, раскрылась глубже. Он не только хотел осчастливить бабушку, но и анконстцусли искал настоящую связь. Анна была без слов, это был не обман, а судьба. Седьмой день был тихим. Мария Петровна мирно ушла во сне, с улыбкой на лице. Анна и Алексей стояли у окна, глядя на сад. «Спасибо тебе», — сказал он, — «но останься. Не из-за денег, из-за нас». Анна посмотрела в его глаза, полные тепла. «Я останусь», – прошептала она. Они построили жизнь вместе, Алексей помог Анне открыть кафе, а она научила его ценить простые радости. Годы спустя, сидя в том же саду, они вспоминали тот осенний день. Жизнь учит нас, что иногда притворство приводит к настоящему. Если вы ищете любовь, оглянитесь вокруг, она может ждать в неожиданном месте. Подпишитесь на канал, чтобы услышать больше историй о судьбе и сердце.